Долгосрочного мира никогда не будет. Никакая бумажка никакого долгосрочного мира не обеспечит. Вот Поэтому мы будем стоять на Елисейских полях, а Макрон будет сапоги чистить русскому офицеру. Ну раз уж случилась такая историческая нелепица, то пусть это государство будет, ну как минимум, нейтрально, если не хочет быть дружественным. Вот ей этой проблемой они занимались 35 да, лет. Вы видели, хоть раз за время, почищено, Почему до последнего? то рядом с нашими домами расположен ТРЦ Донецк Сити, который обеспечен водой и беспрерывно работает. Друзі, мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди про те, як дати задню і перевзуватися у повітрі. Ось чому буде сьогодні присвячені уроки від росіян. Здається, їхні і головні. Тези змінюються. А от чим вони продиктовані, розберемося сьогодні. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Лайф, коментуйте, почути і побачене. І не забувайте отримувати задоволення від усього, що бачите. Для того щоб зрозуміти, чого хочуть Путін, його треба слухати буквально, не додумувати його слова. Не шукати прихованих сенсів, а от прям дослівно те, що він каже, те, скоріш за все, він робити і буде. І ні, не в той момент, коли він каже, що не буде змінювати пенсійний вік чи не нападе на Україну. Ні, а далі поміж рядками. Так і російські пропагандисти для того, щоб звірити план дій, ми і дивимось кожного дня ці фрік-шоу. Ось, наприклад, Шахназауров у Селавйова відверто каже. Путін хоче перемир'я. Звісно, Соловєв тут як тут. Він же должен і справить, то згладить острі угли, сказати, що не перемир'я, а довгосрочний мір. Але ні, здається, що атмосфера Кремля, цей запах, який доноситься навіть до Останкина, да говорить про те, що Путін чим далі, тим більше кидає ідею про те, що він може захопити всю Україну. А тому, підраховуючи всі збитки і наслідки, справді хоче зупинити війну, Шахтайзаров таки каже, що війна це величезні фінанси, і люди гинуть. Ну на це направду плювати. З величезними фінансами у Росії романси від НПЗ до власного фонду благополуччя скрізь дірки. Тож на даний момент Путіну скоріш за все дуже важко уявити, а з який рахунок він буде воювати в 26-му році. Мотиви учасників ну в общем, вони... Более-менее понятно. Мотивы нашего президента очевидны. Мне кажется, он реально хочет заключить перемирие и правильно делает... Долгосрочный мир. Мир. Все долгосрочный... Да. Ну, время это констатирует. Не перемирие, а долгосрочный мир. Мир, мир, мир да. Мир долгосрочных... Тут... Ну, Давайте... Это формировка. Людей. Долгосрочного мира никогда не будет. Никакая бумажка, никакого долгосрочного мира не обеспечит. Это отдельная история, но тем не менее главное в этом это мир, и понятно, война это тяжелое бремя, люди гибнут, что говорит? Ну, и, конечно, финансовая огромная, и экономическая и этот. Поэтому мне мотивы нашего президента абсолютно понятны, которые я полностью, конечно, поддерживаю. Мотивы Трампа, ну, наверное, знаете, у всякого такого сложного, большого человека, да и не только у большого. Когда он принимает важные решения, всегда много мотивов. А почему в принципе эту войну было бы выгодно Америке закончить. Во-первых, она получила все, что могла. Пойти говоря, все, что могли, они от этого получили. Россию, как говорится, подвинули из Европы, рынок полностью себе забрали, энергоносители, и это все, так сказать, чего. Кстати, разрушение России, американцы, как, в общем, практически люди, им, им этого не нужно. А зачем им разрушать страну, у которой ядерное оружие? А кто будет управлять этим? Схема СССР уже не пройдет. Тогда была Россия, которая могла сосредоточить весь ядерный потенциал. И, строго говоря, было это. А вот эти вот безумные идеи европейцев расчленить Россию. И где будет ядерное оружие? Где в, этом, в Сибирском округе, в этом, в Южному, в Южной республике? Как у них там это? Кто Большая. будет это? Это катастрофа! Поэтому, я думаю, это совершенно не входит в их, в, в их интересы. Это, это как бы ослабить Россию, Ну, в определенной степени они считают, что они как бы добились этого. И запомните, что замиривать настрои Кремля просто по пропагандистам, по Гаспаряну, по Соловьеву, по Киселеву, по Скобееву симонян не имеет смысла. Они работают не за настроем, а за темниками. Им написали, скинули тезы. Сегодня мы такие, а завтра вот такие. Куди важливіше це експертне середовище? І про те, що Соловйова слухати не треба, він доводить сам кожен раз, все, що він несе, про ядерні удари, про захоплення Європи, він нікуди від цього не відмовився. От в буквальному сенсі, навіть після математичних підрахунків, навіть після того, як вже почали виходити матеріали на тему того, що літній наступ російської армії провальний. Що жодна із поставлених цілей та завдань не були реалізовані, Соловйов розповідає про те, як СВОшна армія буде стояти на єлісійських полях. Я дику перепрошую, ви якби далі кількох кілометрів Сумської області не увійшли, і смію вас дико розчарувати, Парижу в Сумах ви не знайдете. Як ви не змогли пройтися нашими територіями, так вам звісно не дійти і до Європи. Але то вже не завдяки європейським точніше, натівським військам, а все ще завдяки Збройним силам України. Я считаю, що наші пріоритети в розумінні того, що такое гарантія безпечності для Росії бути на першому місці в будь-якому випадку. І ось ці думки о том, що ну, Росії все схавують. Вот эти, эти даже таких мыслей допускать нельзя. На мой взгляд, это крайне важно. Хотя понятно, что компромисс, компромисс, да, это все равно какое-то движение, да. Но я, например, согласен на компромисс. Но пусть Париж забирают. Ну да, и мы скажем, что мы не будем, мы не будем его брать. Да. Хотя... Ну Париж, Елисейские поля нам, а остаток Парижа им. То есть на самом деле понятно, что так сказать, движение здесь может нет, нет, быть. Нет, я, я при этом совсем не шучу. Я поясню свою мысль изначально в декабре. 2021 года мы формулировали недопустимость приближения НАТО к нашим границам. Изначально я помню эти кадры, когда Владимир Владимирович после хоккейного матча беседует с Павлом Зарубиным говорит: ну слушайте, ну мы же понимаем, что они делают. Они создают инфраструктуру НАТО у наших границ. А что если ракеты полетят от Харькова? Понимаете. И теперь они говорят: мы будем у ваших границ, мы туда ведем войска НАТО. Они что считают, что. Да. И вот это договоренности такие вот будут. Вот такой вот. Поэтому место, мы будем стоять на элисейских да. полях. А Макрон буде сапоги чистити російському офіцеру. тому вас але звісно знайдуться і ті, хто буде продавати гірку пілюлю, поразки саме тим, хто вболіває за Україну. Дивіться, яка історія. Виявляється, що підтримка українського проекту, ну український проект, це Україна в цілому для США стає занадто обтяжливим, кажуть російські експерти. І мовляв, в Америці вже навіть цього не приховують. Я. Не те, щоб я не хотіла когось виставити ідіотами, здається, у Росіян це виходить куди краще ніж в мене, але сполучені штати Америки не фінансують Україну. Більше ні, жодним доларом, жодною копійкою. Все, що нам видавалося, видавалося за адміністрації Джо Байдена. А Дональд Трамп тепер тільки заробляє. І здається, що можна припустити, а можливо притягнути за вуха ідею, що може Дональду Трампу навіть сподобалось, аби війна ніколи не закінчувалась. Ну щоб у нього купували зброю. Але він не про це. Річ в тім, що Україна якраз ні, не як проект, а як держава, як політична нація реалізувалась. реалізувалась в останні найкровавіше і найжорсткіше десятиліття не без участі і впливу російської агресії. Але найголовніше це те, що жоден із планів Росії, що Трамп нас кине, що Захід втомиться, що всі підуть на компроміс до Росії, нічого із цього не виправдалось. тож три з половиною роки. Я авторитетно підкреслюю, три з половиною роки росіяни розповідають про те, як Україну зливають. Поддержка украинского проекта для США становится слишком обременительной. Об этом уже не скрывая, говорят в администрации Трампа. Ничего личного, простой расчет. Ну, конечно, нам не нужно обольщаться. Когда Америка с нами выстраивает отношения, она ведь не заинтересована в том, чтобы делать Россию сильнее. Здесь нам вот главное поймать тот момент, когда дружеские объятия еще не переходят в удушающий прием. Но опыт сына ошибок трудных подсказывает нам. За минувшие десятилетия нас столько раз уже бросали на лопатки после демонстрации дружбы, что Россия барышня опытная и в подкатах ухажеров научилась разбираться. Москва, конечно, готова к переговорам, но не к заговариванию, чтобы время тянуть. И уж точно не к согласию на ущерб своим интересам. Русский человек вообще всегда не мог понять, как окраина России может оказаться государством, но раз уж случилась такая историческая нелепица, то пусть это государство будет, ну, как минимум нейтрально, если не хочет быть дружественным. И ведь пока оно было было таковым, жилось на Украине мирно и спокойно. Делить геополитическое влияние на Украине – это не самый продуктивный способ добиваться мировой гегемонии. Трамп вот понял ошибку предыдущих американских президентов. Украинский хаос – это всего лишь досадный укол для России. Главенство на планете не контроль над жмеринкой определяет. Трамп прагматично осознает, что мир давно многополярен, потому из роли мирового жандарма он пытается перевести США на роль посредника миротворца. Эта роль позволяет сохранить американское влияние, но ну и не так раздражает другие страны, как роль жандарма. Бизнесмен Трамп хорошо понимает, что политика ⁇ это про большие деньги. И он умеет подстраиваться под ситуацию, чтобы прибыль не терять, а приумножать. Отсюда и его попытка приблизиться к пониманию интересов России и перестроить отношения с Европой. Трамп уверяет, Байден просчитался, но где? И вот встреча на Аляске отвечает, а вот здесь нельзя вот Россию таким наскоком победить. С Россией нужно всегда договариваться в взаимных компромиссах, как было в советские годы. Ошибка Байдена и Обама была в том, что они думали, что раз СССР ушел в прошлое, с ним ушли мощи интересы России. Как вы помните, на жаль. Наш Донбас оккупованный 12 лет. И с 2014 года. Я просто хочу начать из очень конкретных цифр. Но тем не менее... Ці цифри геть не заважають місцевим депутатикам пояснювати, чого ж немає води в Донецьку, зокрема. Виявляється, що проблемою не займались 35 років. Давайте розберемося. Ну, окей, допустимо, допустимо, якийсь час ми не займалися, хоча це неправда. Ви чудово знаєте, що в Донбас вхід нашої країни. Вкладалися шалені гроші, і все функціонувало при Україні проблем не було. І тут раптом, через 12 років окупації настає тотальний звездець. І ці 12 років, виявляється, приписують Україні. Ну, от, в буквальному сенсі, ми не самовідповідальність за ті часи, коли Донбас був під нашим контролем. І ми несемо відповідальність за той період, а це більше десяти років, який ці території були окуповані. Я, бляха, такого ще ніде не зустрічала. Тож тепер, як каже місцевий депутатішка, вони мають вирішувати наші проблеми. Люди на нього кричать і абсолютно законно і заслужено, бла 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 Тому що всі ці роки було очевидно, що з кожним роком стає гірше, і ніхто ніхто нічого не робив. Всі чекали пекельного 25-го року, коли води не стане зовсім. Зрештою можна безкінечно розповідати, що винен хтось інший, але натов натовп це не заспокоїть. вести и мы ее должны таскать это не дело я в такой ситуации прожил все детство на постуховке когда с бедончиком все лето находился ж, ж, не вопрос, не соответственно а, есть первичная то есть первичная причина мы о ней говорили как нравится вам или нет то есть ситуация у нас непосредственно борьба за воду сейчас идет на передовой мы не мы не отойдем от этого к сожалению это так а, и у нас к сожалению еще есть проблема которая у нас пришла в этом году ни капли дождя. Ну вот мы сидим, реально дождим. Русло высохли. Их не чистили, да. Но их не чистили ни 10 лет, когда прибудут. Подождите. Не два года, и три, и с 22 А достаточно одного года, чтобы почистить. Еще. Пойдите почистить. Да, подождите, а подождите, они сегодня разговаривали. Вы слышите, правильно, достаточно одного года, чтобы почистить. Но, чтобы туда пойти и начать чистить, должна создаться проблема. Да? Вот ей этой проблемой они занимались 35 лет. Вы видели хоть раз за время по Украине почищеность. Почему ждали до последнего? Начнем с этого. В том году у нас же была проблема? Была. Я говорю, это ситуация. Да, которая мы, в которую мы попали сейчас в этом году, к сожалению, не капли дождя. Вот она проблематичная. Начали решать проблемы вот так, но это же не решение. Правильно? Хорошо, я Даже буду. вот так. Смотрите, пятиэтажки здесь я без воды. Там поставьте на бочки. вот здесь пятиэтажки. Да, не вот да. не свои дома. Пятиэтажки, вот здесь,

Да слушай, ну ви ще кричите, і ми друг друга починаємо підірвувати. Тетяне, ситуація, що ж вот, Ми приїжджаємо з депутатської роботи за сейчас, У нас адміністрація не може всіх пройти. До речі, в принципі, мешканці Сходу нашої країни продовжують навіщось записувати безглузді звернення до Чіпушиліна, благаючи воду. При тому, що можна було подивитися якісь інші відео, про те, які це записують на території Росії, на території тимчасово окупованого Маріуполя. І жоден. Жоден раз ніхто не подивився, окрім журналістів, ці відео і ніхто не відреагував. Тим не менше, мешканці Донеччини скаржаться, що виявляється бізнес дуже та отримує воду. Отримує постійно і бізнесу проблеми з цим немає. Тоді як житлові будинки поряд із торгівельно-розважальними центрами не отримують навіть за графіком. Тобто, отут поруч розважаються багатії, задену відпочивають і з водичкою в них все ок, а людям просто в квартири. Нічого не дають. До речі, бізнес той, що отримує водичку, він теж непростий. Це бізнес, який віджатий або належить тому самому чпушиліну. Тож, фактично, це не комусь іншому йде вода, а сам же глава самопроголошеної ДНР її і отримує. Цікаво, от тільки здається, це дуже схоже на несправедливість. Чи зможуть місцеві, чи зможуть люди, які свого часу брали в руки і озброєння, просто так змовчати і стер. Сегодня, 24 августа 2025 года, собрались жители Донецкой Народной Республики, Киевского района, улицы Артема, 108, 112, 110, 116, 120, 122, для обращения к главе Донецкой Народной Республики Денису Владимировичу Пушилину, а также к прокурору Донецкой Народной Республики Андрею Александровичу Спиваку о бездействии ответственных лиц за водоснабжение в республике и подачу воды в квартиры и дома жителей нашего района уже на протяжении длительного срока. Бездействие сотрудников воды Донбасса и горводоканала, а возможно и коррупция, приводит к тому, что рядом с нашими домами расположен ТРЦ Донецк-Сити, который обеспечен водой и беспрерывно работает, в том числе в помещении центра, автомойка, спортивный клуб «Биоритм» с душевыми кабинами, собственное производство супермаркета, 5 точек общественного питания, а также планируется осенью заново открыть каток. И при этом всем, в 10 домах вокруг, просто нет воды в дни подачи, в дни подачи даже на врезках. То есть один раз в три дня, даже в этот срок, вода не поступает, что на налицо э, несоблюдение графика подачи воды, который был озвучен месяц назад, 22 июля 2025 года. Только после многочисленных... Коллективных обращений и требований к руководству Горводоканала. Нам удалось 4 августа 2025 года жителями трех э, первых этажей набрать воду из крана. После этого в дни подачи воды в наших домах воды нет. Мы уверены, что ввиду водной катастрофы и критической нехватки воды в регионе сотрудники Горводоканала манипулируют задвижками на линиях и магистралях системы водоснабжения и обеспечивают приоритет подачи воды бизнес-структурам в ущерб потребностям населения. То есть вода из общего трубопровода системы водоснабжения города подается в приоритете торгово-развлекательному центру Донецк-Сити, а у жителей домов в округе это Артема 108, 110, 112, 116, 116А, 118, 118А, 102, 122. Вода отсутствует. Отсутствует вообще. Поэтому логично формируются следующие вопросы. Почему в период катастрофической нехватки воды в регионе водой обеспечиваются развлекательные, торговые, спортивные центры, и при этом в большинстве домов жителей города она не поступает даже по графику, даже на врезках? Для чего так демонстративно чиновники рассказывают о возможности набора воды на мойках, так как у них есть скважины, а мойки выдают на руки 5 литров питьевой воды и 10 литров технической воды? Для чего собираются персональные данные пожилых людей, инвалидов, мамочек с детьми, для якобы раздачи гуманитарной питьевой воды квартиры, и при этом никто этого не осуществляет? Для чего установить бочку, если всю воду разбирают в течение двух часов, а потом две недели воду не привозят? Почему в таких тяжелейших условиях водной катастрофы региона не вводится режим чрезвычайной ситуации. Почему в дни подачи воды у большинства жителей Киевского района нет воды в домах и в подвалах, а производство и бизнес-структуры обеспечиваются водой в это же время? Почему не объявлен режим чрезвычайной ситуации? Вода нужна и для детских садов, и для школ, и для больниц в первую очередь, а дальше нас ждет отопительный сезон. И мы, жители, рискуем остаться в это время не только без воды, но и без отопления. Мы требуем обеспечить наши права на получение воды, иметь равный доступ к источникам водоснабжения согласно Конституции и федерального законодательства Российской Федерации. Мы требуем провести прокурорскую проверку, следственные действия в отношении нарушения приоритета подачи воды населению, а именно жителям домов по улице Артема, 108-122 сотрудниками Горводоканала, канала, до Донбасса и руководством ТРЦ Донецк-Сити. Мы требуем найти и отстранить от должностей чиновников Донецкой Народной Республики, которые годами игнорировали водный вопрос. Мы требуем, чтобы все обещания, которые, которые дают нам чиновники, исполнялись. И на чём, друзья, у меня все. А вы не забывайте оставить свой лайк. Обовязково подписывайтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачення, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді. YouTube-каналу Курбанова Лайф ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!